Здравствуйте, уважаемые садоводы-огородники! Меня зовут Русских Иван, я вас приветствую на канале Иванова Наука. В относительно недавнем видео я рассказывал о таком важном средстве, аптечном средстве против кашля для разжижения мокроты. И мы говорили про то, что у этого лекарственного средства есть много различных достоинств. Это АЦЦ, ацетилцистеин, который сейчас в наше такое ковидное непростое время часто прописывают для поддержания здоровья бронхов, легких и вообще дыхательной системы. Оно назначается при синуситах, отитах, других заболеваниях, для которых характерно нарушение отделения слизи, и нельзя здесь ничего допускать, никакого застоя. И в комментариях, конечно, я стал много читать отзывов, что зачем нужна эта химия, если есть такие замечательные растительные средства, как солодка. И сегодняшний выпуск наш будет посвящен как раз этой самой солодке и вообще другим противокашлевым средствам. Но у меня не зря здесь стоит чабрец. Еще в одном видео я также рассказывал о том, что чабрец, выращенный на своем участке, в виде травы, собранный в лесу, там, где чисто и хорошо, экологически безопасно, или купленный в виде аптечных средств, но вот это не самое лучшее, потому что очень много сахара в сиропах, да, лучше покупать что-то более густое, концентрированное, чай заваривать. Очень хорошо для профилактики вот этого легочного застоя, и в наше неспокойное вирусное время очень благоприятно использовать такие средства. Но вот опять же зашел разговор о солодке. И я просто понял, что люди действительно очень много потребляют солодки, и даже поинтересовался, по какой причине. Оказалось, что очень многие блогеры на этой вот волне поиска информации о том, какие лекарственные средства лучше использовать для облегчения симптоматики вирусных инфекций, там, для профилактики, для улучшения состояния, они рекомендуют корни солодки. У солодки, как у растительного средства, без сомнений, к ней большой интерес сейчас и без сомнений огромное количество достоинств. Я даже поднял последние публикации, вот буквально 2021 года поднял публикацию, и здесь так много и хорошо написано о солодке, что я позволю себе даже прочитать, чтобы, потому что все не запомнишь даже за один раз. Это и антиоксидантное действие, которое очень хорошо при болезни Альцгеймера и многих других заболеваниях. И активность, улучшающая память, и кортикостероидная активность, и противоаллергическая, гепатопротекторная, то есть защищает печень, и противовоспалительная, и противоопухолевая, и противомалярийная, и противовирусная. И снижает сахар в крови, и противокашлевое действие, от чего он в основном, в общем-то, прописывается врачами. И иммуностимулирующая активность, и даже активность против ВИЧ, антивирусная, и расслабляет мускулатуру, и обладает широким противомикробным действием и антипаразитарным. Ну, не растение, а просто, какая-то панацея, самая настоящая. Уже, кажется, лучше ничего не найти. И, честно говоря, я про это знал давно, и одно время, могу сказать так, что даже подсел на такие таблеточки, которые называются тримунал. Я их употреблял ежедневно в умеренной дозе. Там еще есть женьшень, который является биогенным стимулятором. И, вы знаете, когда большое такое напряжение на работе, там дел каких-то много, мультизадачность какая-то сумасшедшая, там проекты, дети, там работа, то совсем бывает неплохо, как-то себя простимулировать свою деятельность и работоспособность тоже. И решил, что, в общем, совсем неплохо. Плюс там еще эхиноцея, для которой также имеется сведения о иммуностимулирующем действии. Но это не что-то надо разбавлять, там капать. Таблеточку взял, выпил и ладно. Ну и так пью неделя за неделей. И знаете, чувствую, что что-то со мной, в общем-то, не то на самом деле. Действительно не то. И стал я разбираться более глубоко в этом вопросе, читая немножко больше литературы, чем написано в документации к солодке и в какой-то доступной аптечной литературе. И оказалось, что на самом деле вот этот привычный полезный продукт не такой уж и безопасный. Во-первых, оказалось, что он содержит вещества, которые в значительной степени изменяют работу надпочечников. А надпочечники – это железа внутренней секреции. Она выделяет в кровоток гормоны. И в первую очередь это такие гормоны, которые вызывают повышенное выведение калия из организма и вызывают очень сильные отеки.
Кроме того, у людей уже такого более взрослого возраста корень солодки может вызывать сердечные приступы из-за недостатка калия и по другим причинам, а также приступы гипертонии из-за задержки жидкости, ну и также по связанным причинам. Это может быть очень опасно. Поэтому здесь людям с больными почками и с нездоровым сердцем и сердечно-сосудистой системой в отношении солодки надо быть очень и очень осторожными. Кроме того, солодка вызывает головные боли. Кроме того, она вызывает ощущение усталости сильной при систематическом приеме. Кроме того, она часто вызывает отеки там не только, например, лица, там, отудловатость какую-то, но она также вызывает и отеки ног, что особенно опасно для людей с склонностью к тромбозам, к варикозному расширению вен, а также для беременных. Кроме того, солодку надо помнить, ни в коем случае нельзя принимать с таблетками с противозачаточным действием, а также ни в коем случае нельзя вообще принимать беременным, потому что у солодки имеется эстрогенный эффект, и она может обладать абортивным действием. Это нормальные, задокументированные, опубликованные в научной литературе сведения. Поэтому с ней надо быть очень и очень осторожными. Я даже читал, что вот ведь за границей очень солодка популярна. На основе солодки делают конфетки, там, да, леденцы, пастилу там, и подобного рода сладости. Лакрица, да, иначе она называется, лакричные конфетки. И что эти конфетки категорически не разрешаются детям, точно так же, как применение солодки не допускается для детей. Это может быть детям опасно, особенно мальчикам, потому что здесь как раз вот этот эстрогеноподобный эффект может даже приводить к нарушениям при избыточном потреблении вот этих самых сладостей. Чему нас это учит? Да? Во-первых, это учит тому, что панацеи не бывает, абсолютно ничего безопасного в мире не бывает. У всего есть какие-то допущения и какая-то, возможно, какие-то противопоказания. Второе, чему нас это учит, тому, что ничего нельзя принимать бесконтрольно. Да? Это связано с первым, что ничего нет безопасного, а поэтому все надо, как и всем лекарственным средствам, даже если это просто какой-то сиропчик, и даже если кто-то его там рекомендует принимать сколько хочешь, и говорит о безопасности, и говорит о панацеи такое, все равно надо к этому относиться с опаской. Если у вас уже есть какие-то заболевания, то обязательно надо консультироваться с врачом, не превышать дозы, а также не превышать длительность приема подобного рода лекарственных препаратов. И еще раз повторюсь, несмотря на то, что это лекарственное средство растительного, как бы натурального происхождения, иногда растительного происхождения лекарства обладают еще большей опасностью, нежели чем лекарства химически синтезированные, содержащие один какой-то компонент, и который хорошо известен, и действие которого хорошо известно. В общем, все надо делать с головой и ко всему прикладывать голову. И вот такой вот известный и безопасный на самом деле может быть и даже опасным, да, при увлечении и при передозировках. Поэтому находите время для того, чтобы лучше разобраться в тех рекомендациях, которые дают вам блогеры, и основывайте свои решения о приеме каких-то лекарств, в первую очередь желательно, на результатах консультаций с доктором. Что ж, на этом я прощаюсь с вами. Кто предупрежден, тот вооружен. Желаю вам всем здоровья, не болейте, а заболеете, то лечитесь с умом и толком. До свидания.